веснушки, челочка, косички, веселый, добродушный взор, берет, как головной убор, знакомый образ медсестрички. Война издавит гимнастерка, пилотка, ожидание взгляд, чужие танки вновь палят, и как спасение махорка. Окопы, дождь, ходы траншей, на ней медикаментов сумка. Помыться бы, зудит задумка, ведь нет житья от этих вшей. Обида, горечь, отступление, злой канонады бьет набат. Стой насмерть и не смей назад, иначе не видать прощения. Вдруг вскрикнул впереди боец, попала под огонь разведка. Война всегда стреляет метко, не помогли, и все, конец. Ползет по снегу медсестричка, над нею пульс, свистящий хор. Застит глаза, волос вихор, спасать людей ведет привычка. Во тьме уткнется в маск халат, увидит росчерк пуль кровавый. За языком шел, не за славой, обычный, как и все солдат. Бинты из сумки, перевязка, негромкий мат заглушит стон, и кровь наружу рвется вон, нет сил, сбивается повязка. Про страх не думает девчонка, лишь нервы дымом на разрыв. Швырнет в повалку новый взрыв, и вслед душа заплачет тонко. Бойца закроет телом юным, спасая, кинется обнять, как будто бы родная мать. Под небом мертвенно-безлунным и плачет. Потерпи, родной, нам проползти совсем немного. Для нас с тобой одна дорога, мы все повязаны войной. Все, доползли. Бойца на руки, в траншею стянет темнота, и снова взрыв. И неспроста померкнут краски, чувства, звуки. Уходит в вечность медсестричка. Ей жить осталось 2 минуты. Жаль, не видать побед салют. Ждет душу в небе перекличка. Как часто имя неизвестно, и труд геройский незаметен. Но подвиг медиков бессмертен в моей России повсеместно. Победоносно завершилась.